Следит за тем, что происходит на рынке отопительных печей, воздухогонных. И новая печь, у которой только название придумано. Рулеточку видите, значит будут замеры. И, короче, сегодня рассказывает ведущий продавец города Ростова-на-Дону. Виталий! Привет. Здорово! Печной дом Лев. Я сегодня просто держу камеру, он рассказывает, он их продает километрами. Новая модель называется Купечник 100. Это цельнолитой камин. Ножки у него ставятся. То есть мы можем, если хотим, его раскрутить на другую сторону или поставить боком. Но он очень тяжелый, я не могу его сорвать. То есть очень удобно. Ножки отдельно принесли, камин отдельно принесли. Идет он подового горения. То есть у него нет колосниковой зоны. Есть мощнейшая топка. Цельнолитая, без никаких соединений, без ничего. Но самое главное удобство — это чистка камина. То есть если нам надо почистить, мы снимаем такой мощнейший зуб Г-образный и спокойненько чистим дымоход. Толщина зуба у нас идет, по-моему, 2 сантиметра. Да, 2 сантиметра. Чугун из Ч20. И без проблем его поставили. И вот здесь, вот в этой вот стенке, которая идет дождик пиролизных газов. И регулировка. То есть крутишь и регулируешь. Попробую скрутить до конца, чтобы показать. Вот так видно. Всю красоту и мощь дизайнерского решения. То есть обычно у печи регулировка находится в зоне стекла. Вот она есть. Это обдув стекла. Да. Вот она. То есть обдув обычно сверху, а тут он снизу. Потому что он подового горения идет, у него нет колосника, то есть он задом наперед. нестандартно. Ух ты, елки-моталки. И вот смотрите, регулировка есть здесь, и регулировка есть здесь. То есть хочешь в режиме камина, открутил все вот эти вот регулировки, и у тебя там, хочешь в режим, как говорится, длительного горения, все закрутил, все равно доступ воздуха будет ровно такой, для того, чтобы вся эта конструкция работала. Дальше, да, диагональ стекла померяем. Конечно, полностью прикреплено, ну. Зато толстостенная. 36 получается это внутри у нас. А по высоте, сейчас даже сам проемчик, 16 сантиметров получается. Так. И по ширине у нас получается 32,5 сантиметра. Так. Хороший телевизор. Хороший телевизор. А печь сама очень компактная. Дай размеры ее, пожалуйста. Ну, получается, по ширине у нас, ну, по выступающей части 46 сантиметров. По высоте без выступа 57. И плюс еще вот такой вот выступ. Сейчас мы берем заслонку, трубу. Трубу можно взять, кстати, 25-ю по высоте, а можно взять 37-ю. Вот такую вот красивую. Но я думаю, наверное, здесь будет рисунок купечник. Здесь купечница, а здесь купечник. Да. Будем ждать. Производитель купечник. 5 сантиметров у нас высота получается выхода, и все выходы сделаны на клин. То есть отличает очень от многих производителей. Если мы возьмем стандартные, то, например, заслонки у всех ровно сделаны. А здесь все соединения сделаны на клин. А какой дымоход паровой? 115. Точно, диаметр 115 указан. Ну, здесь вот получается 102, 103. Любого производителя можно надеть. Ну, мы используем такие дымоходы, кто какие хочет использовать. Соответственно, мы поставили шиперную заслонку. Можем сверху поставить, сейчас мы тут уберем, вторую трубу. И сверху поставить отвод. И увести дымоход в какую нам надо сторону. Хотим сюда. Хотим сюда, хотим вот сюда. Все это из чугуна, чугун из Ч20. Вот эта труба весит 25 килограмм. Толщина 9 миллиметров. И вот она заслоночка, регулируем все, чугунная, вечная. Поставили и забыли за это все. Давайте модули на пол поставим и сравним просто на пол. И сравним эти две печи, потому что монолит производится уже очень долго. Это стандартная, ну классическая, так скажем, чугунная печь. Со стеклом, с колосником, без дожигателей. Но есть у нее очень интересная особенность, это подвижный зуб-отбойник. То есть если у нас, например, вот сюда сверху посмотреть,
У нас зуб-отбойник, он подвижный. Если у нас слабая тяга в дымоходе, мы кочергой изнутри можем его подвинуть на себя. И у нас произойдет распалка дымохода и прогрев дымохода. А когда у нас все это дело прогревается, мы закрываем его полностью. И у нас еще уже идет дымооборот. Соответственно, здесь стартовая труба, шибер, и все тепло остается внутри помещения. Мощное ребрение для конвекции, хорошая варочная поверхность. Здесь варочной поверхности нету, но она в принципе не нужна даже тут, потому что это раскаляется до высоких температур. Это выходит как чугунная сковородка, то есть можно, или как электрическая плита, да, то есть можно что-то на ней приготовить. Чайничек закипает прямо обалденно, все, даже вот если мы вот такую модель ставим, конфорку практически не достаем. Достаем, если жарим стейки, чтобы получить более высокую температуру. Если используем подогреть, приварить что-то, конфорку даже доставать нафиг не надо. Поэтому здесь подогревается все прям суперски. Можем туда рулетку загнать, посмотреть, что к чему. Вот так, диагональ. Да. У нас рулетка модная, поэтому мы можем вот так померить, получается 50,5 сантиметров. Так, а если в глубину? Вот так В глубину получается 27 сантиметров глубина. И по высоте, ну до зуба, например, у нас получается также 27 сантиметров высота. мощно. То есть обычные дрова сюда кладутся вот